Мама не работала, нас было двое. Мне было 5,5 лет, война началась, а сестре Али не было 3, 2 года и 8 месяцев. И мама в начале июня родила брата, третьего. Папа был тогда так называли белобилетник. То есть его не должны были на фронт брать. И вот с этого момента, я вот помню этот момент, когда папа пришел, он ушел и пришел в шинели, уже одетый. Вот, и мама с этим маленьким братом новорожденным к нему на шею говорит, стала плакать, естественно, кричать. Говорит, ты же говорил, что тебя не возьмут в армию. Папа сказал, что ему сказали так, немцы увидишь, значит, убьешь, потому что у него было зрение очень плохое. И все. И вот папы больше не стало. В апреле он погиб. Мы остались с мамой и вот, по сути, с 3 детьми. И буквально не прошло небольшое время, пришли 2 военных человека. И нас, можно сказать, насильно от мамы эвакуировать детей, оставить маме только вот маленького этого. Мама уцепилась, что нет, тогда все эвакуируйтесь, значит, вместе с мамой. И от эвакуации мы отказались, мама отказалась. И после этого начались мытарства. В детский садик нас не берут, потому что, значит, эвакуируйтесь. На работу мама не может пойти, потому что некуда растить. Какое-то время папа присылал, пока был жив, какую-то зарплату, очевидно. А когда папа погиб, а повестка не пришла, что он погиб, а пропал без вести, перестали все платить, ничего нет, никаких средств. Умер братик, умерла вначале бабушка. Мы ее отвезли на Смоленское кладбище, мама отвезла. А потом умер брат. И мы его не хоронили, потому что получали детскую карточку до самого тепла. Он лежал в той комнате, в которой уехал брат папин. Дверь туда мама закрывала, но когда она уходила на кладбище за дровами, мы с Алкой туда заходили, пытались его тормошить. Мама очень сердилась, потому что, я понимаю, в доме мы жили одни, никого не было. До тех пор, пока было что ломать в доме, мама ломала в доме. Когда уже не стала ходить на кладбище, потому что кладбище рядом было. А потом, когда стало тепло, мы его похоронили. Мама отвезла туда же. У нас была рядом школа, а в школе были зенитчики. И мама ходила туда к ним и собирала, если так можно, помойки или остатки. Вот я помню, что селедочные головы она приносила, кожуру картофельную. Потом все это мололи, и вот она жарила. А потом мама пыталась на работу устроиться. А возле нас был автопарк, транспортное предприятие, прям буквально за забором. Там стадион был, и вот автопарк. И мама пошла туда. У мамы специальности никакой не было. Мамина жизнь была очень трудная. И она пошла туда, и ее взяли на ассенизаторскую машину грузчиком. Представляете, что это такое? Это вот кишка в люке. А в садик нас не брали. И мы были возле ворот, мама нам стелила, потому что это уже было тепло. Потому что мы возле ворот ждали маму, когда она приезжала с работы, привозила лебеды, крапивы. И вот молола она, жарила эти лепешки. А лепешки это тоже было не досыта, сколько хочешь, потому что крапиву эту надо было тоже купить. А денег, по сути говоря, одна зарплата. Какая она была, я не могу сказать, потому что это я не знаю. А мама такой человек, она не любила вообще об этом очень говорить. Потому что даже когда мы уже начали ходить в детский садик, а водила я старшая была. И мама каждое утро говорила: Нина, не отпускай Алку, а то ее съедят. Потому что в этих наших мраках был Вася людоед. У них папа умер, и они с мамой его съели. И так мы уже взрослые были. Как взрослые, 15-16, и так его звали Вася людоед.
те вещи, которые были у нас, у мамы, они какое-то время помогли ей, так сказать, потому что вот это я тоже помню. Если вы знаете Васильевский остров, там был Гаванский универмаг. Я не знаю сейчас, он есть там или нет. И вот там был как бы пункт обмена. Там меняли, продавали. И вот мы с мамой ходили туда менять те вещи, которые можно было обменять. Вот хорошо помню, патефон был, потому что жалко было очень расставаться с ним. Папин костюм басоновый был, лиса у мамы была рыжая. И когда приходили вот эти военные забирать нас, через какое-то время пришла женщина, когда она взялась, я не знаю, принесла большую бутылку зеленой воды, как потом я уже стала понимать, что это елка настоянная. И вот такую большую луковицу. И вот она забрала лису, и эта женщина потом работала уже после войны все в том же универмаге. И мама, ну, так сказать, ну, представляете, какое у нее было состояние, она с нелюбовью говорила о ней. А потом, вот я помню, атаманку даже променяли мы на пшено. Был вот такой момент, что мама нас закрыла в квартире, а в доме, я говорю, мы одна наша семья жила. Дом небольшой, 8 квартир, и мама ушла на кладбище за дровами, и вот начался обстрел, и напротив 19-й корпус загорелся, ну, а деревянный, можете представить, рядом. И мы с Алкой со второго этажа связывали какие-то, не знаю, тряпки, простыни или что, пытаясь спастись, потому что, ну, боялись, что соображали, что мы сгорим. И мама бежала, видя вот этот факел напротив. С кладбища трудно было сориентироваться, это наш дом или нет. Ну и вот, ну, к счастью, это не наш горел, а горелся напротив дом. У нас не было ни бабушек, ни дедушек. У нас даже не осталось, вот люди гордятся, свой двор, свои друзья. У нас ничего нет. И даже место того, вот я с мужем пыталась ездить, и сыном, ну, хочется же посмотреть. Ничего нет. Ничего.